Открывайте. Открывайте. Даже его увидела. Вот она. Маленькая. Давайте раздевайтесь. Маленькая. Совсем маленькая. Привыкай, она с нами будет жить. Это Хлоя. Ники. Это Хлоя. Ну, иди. Привыкай. Это твоя девочка будет. Она маленькая. Мы ее вырастим. Она потом с тобой играть будет. Ты ее защищать будешь, потому что она маленькая совсем. Малявочка. Теперь ты уже у нас не малявочка. Ты теперь у нас взрослый песик. У тебя есть маленькая девочка, ты ее будешь охранять. Защищать ее будешь, да, Ники? Ники. Ники. Защищать будешь девочку? Будешь учить ее играть. Где твои игрушки? Где принеси игрушку? Принеси игрушечку. Ники, ты тоже был маленький. Ники. Не был маленьким. Ты был такой же маленький. Маленький был. Да, такой же. Вот видишь, вырос. Она тоже вырастет. У нее свой домик. Как у тебя. Будешь играть с ней? С девочкой будешь играть? Где игрушки? Игрушки ей принесешь? Где веревочка у тебя? Веревочку принеси девочке. Иди, девочке, веревочку неси. Где веревочка? Понюхай ее, понюхай ее. Она теперь с нами будет жить. Она маленькая. Она тебя боится. Потому что ты лаешь. Видишь, прячется к маме в ручке. Прячется. Тут понюхать хочешь? Ну, понюхай. Понюхай, маленькая она. Какие у нее маленькие ушки, глазки. А какие лапки маленькие. Иди к маме, иди, я тебя тоже поглажу. Иди, я тебя поглажу. Иди, ты мой хороший. Да хороший. Ну, привыкай давай. Она теперь с нами жить будет. Да. Понюхал? Девочка. Это девочка. Это Хлоя. Видишь, она на тебя тоже смотрит и боится прячется.